Всем привет от Лаймусенка! Сегодня покажу, как мы делали камин из пеноплекса. Если вам интересно, то оставайтесь смотреть. Только не забудьте подписаться и поставить пальчик вверх. Приступаем. Для камина мне понадобится пеноплекс 5 сантиметров, 2 листа и 1 лист толщиной 2 сантиметра. И будем прикрывать заднюю часть камина. Отмеряем линейкой нужный размер и отрезаем строительным ножом. Нарезали на нужные заготовки пеноплекс. Теперь можно приступить к сборке камина. Нижняя часть камина 80 сантиметров в длину. С каждого края отмечаем по 5 сантиметров. Временный каркас будем фиксировать на пластиковые гвозди. По краям нужно отступить от 5 сантиметров еще 2,5. В этих местах фиксируем гвозди, чтобы в дальнейшем прикрепление пеноплекса сверху гвозди были посередине. Гвозди фиксируем с нижней части и втапливаем их до конца, чтобы шапочка гвоздя получилась снизу. Фиксируем боковые части камина. Они длиной 70 сантиметров, а в ширину 20. Сверху выкладываем верхнюю часть камина в длину 80 сантиметров, в ширину 25. Далее отрезаем следующую заготовку для камина. 60 сантиметров в длину и 15 в ширину. В боковой части камина отмеряем место для гвоздей. Вставляю гвозди. Основная фиксация камина будет с помощью клей-пены для пеноплекса. Хорошо запениваем нижние части стенок и крепим на гвозди. Также наносим клей-пену на боковые части стенки камина. Фиксируем гвоздями. Стыки в пеноплексе заделываем пеной. Также на верхние детали пеноплекса наносим много клей-пены, чтобы приклеить верхнюю часть камина. Для надежности конструкции крепим пластиковыми гвоздями. По стыкам проходимся пеной. Отмеряем боковые детальки для камина. В длину 50, в ширину 10 сантиметров. Приклеиваем на клей-пену. Фиксируем на пластиковые гвозди. Стык пеноплекса подклеиваем пеной. Далее понадобится пеноплекс 2 сантиметра. Отмеряем пеноплекс по размеру задней части камина. Приклеиваем на клей пену. Ставим временную фиксацию гвоздями. Так как мой кусочек пеноплекса двойки оказался мал, заднюю часть камина будем собирать из кусков. Склеиваем всю заднюю часть камина. Теперь нужно обклеить внутреннюю часть камина, сделать верхнюю часть и боковые стенки. Вырезаем кусочки по размеру и приклеиваем на пену. Берем ножовку и ею создаем царапины на пеноплексе, чтобы улучшить цепкость плиточным клеем. Срезаем на стыках застывшую клей-пену. Наносим на камин плиточный клей тонким слоем. Поверх клея прикладываем фасадную сетку и сверху наносим плиточный клей, чтобы в будущем он не потрескался и держался надежно. Так поступаем со всем камином. Плиточный клей наносили вечером на камин. На утро клей высох и можно дальше продолжать декор камина. Наносим ровный слой плиточного клея, несколько миллиметров в толщину. Понадобится пленка. Ее прикладываем к стенке камина и выравниваем все неровности. Шпателем выгоняем воздух. Таким образом обрабатываем весь камин. Получится похожий эффект на бетонные плиты. Похожим эффектом я делала стенку на кухне. Пленку снимаем не раньше, чем через 10
15 часов, иначе поверхность будет шероховатой. А так получится гладкая поверхность с маленькими неровностями и отверстиями. Совсем тонкую пленку брать не рекомендую. Она плохо себя ведет на плиточном клее. Стыки пленки делаем аккуратно, чтобы было меньше неровностей. Прошло 15 часов. Снимаю всю пленку. Вот уже какой эффект получился. Далее буду шлифовать камин. Понадобится наждачная бумага. Моя бумага зернистостью P400. Наждачкой снимаю все крупные неровности и потеки. По углам снимаю торчащие куски клея. Камин буду покрывать лаком, заколированный в темно-серый цвет. Предварительно нужно пройтись грунтовкой. Лак наношу валиком, в труднодоступных местах кисточкой. Наношу в один слой и даю просохнуть. Вторым слоем наношу светло-серую краску. Это обычная акриловая краска. Наношу легонько краску, сильно не размазываю. Мне не нужно перекрыть полностью нижний слой. Даю подсохнуть этому слою. Можно камин оставить в таком виде, но я перехожу к третьему слою белой краской. Валик оказался слишком мокрым, и по нему начала стекать краска. Белую краску наношу слоями и не размазываю, чтобы получались белые вкрапления. Можно наносить краску губкой. Даю высохнуть камину, и он готов. Спасибо, что досмотрели видео до конца. Всем пока!